Священному месту Шривас Анган, двор дома Шривас Такура. This place is very dear to all the followers of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Это место чрезвычайно дорого для всех последователей Шри Чайтани Махапрабху. We describe how after meeting for the first time with Mahaprabhu at Nandanacharya Bhavan, Mahaprabhu told Nityananda Roop to accept the invitation of Shivas Thakur to live here. So this is where Nityananda Roop stays in Navadvip. Мы слышали, находясь в Нандачарья Бхаване, о том, когда Нитянанда Прабху и Махапрабху повстречались впервые. Махапрабху посоветовал Нитянанде Прабху принять приглашение Шривас Такура и поселиться, жить у него в гостях, тут в этом доме. So Shivas Thakur is a very dear and intimate Шривас Такур один из самых приближенных спутников Чайтани Махапрабху. In fact, he is the incarnation of Narad Muni. На самом деле он является инкарнацией Нарады Муни. Nara means Bhagavan, God. Нара — это Бхагаван, Господь. And the Nara. А Нара means in relationship to Bhagavan. То в связи с Господом. And Da means Dadati, he gives. Да, да, дати, он дает. So that person who gives a relationship with the Supreme Personality of Godhead, his name is Narada. Narada — это тот, кто дает отношения с Господом. And so дает отношения с Господом. He is the incarnation of Supreme Lord's opulence, vaibhav, in the form of bhakti. То есть он проявление вайбав Господа айшварии в форме бхакти. So he is one of the opulences of the Supreme Lord. He is not an ordinary jiva. Он необычная джива, он вайбав Господа. He is the personification of a bhakta. Олицетворение преданного. Панчататтапакам Кришнам Бхактарупасупакам Таттатам Бхактакам Бхакташактикам. So, Narada Muni is such a great personality. Narada Muni — это великая личность. Narada Muni has form in the pastimes of Lord Narayana in Vaikuntha. У него есть форма в лилах Господа Нараяна на Вайкунтхе. He has a form in the pastimes of Lord Ramachandra. Форма в лилах Господа Рамачандры. He has a form in the pastimes of Sri Krishna in Dwarka and Mathura. Форма в лилах Кришны в Двараке, в Мадхуре. He has a form in Krishna's lila in Braj. Форма. Staying at Narada Kunda, Giriraj, Govardhan. В Кришна лилах он живет на Нарада Кунде, Гирираджа Говардхане. Там у него тоже есть форма. He has his original form in Krishna lila as Krishna's very close Pranama Sakha Madhu Mangala. Его Мадурья — форма в лилах Кришны с приближенного друга Кришны Мадху Мангала. And even as a form as Narada Gopi. И даже облик Гопи, Нарадия Гопи у него есть. So Narada Muni is such a great guru. In our parampara, he is the guru of Vyasadeva, the author of the Vedas. Он великий гуру в нашей парампаре. Он учитель Вьясадева, автора Вед. He is the guru of Chitraketu Maharaj. Guru Chitraketa Maharaja. Dhruva Maharaj. Dhruva Maharaja. Prahlada Maharaj. Prahlada Maharaja.
Valmiki Rishi. Valmiki Rishi. More than that, most of all, he is the guru of Purnamasi Yogamaya. Еще что важнее, он учитель Пурнамаси Йогамаи. So Yogamaya is in charge of all Brajalila. Her guru is Narada. That Narada is coming this world to Shivastagur. Shivastagur ki! Йогамая, она дирижер всех Кришна Лила, она заведует всем, все Лилы Кришны, это ее ведомство, а ее гуру это Нарада. И в этот мир Нарада пришел в облике Шривастакура. Как дотянуться до края его славы? When he was a young man, в юности, in this world, in his youth, he had the pastime of being an atheist. Он, в юности он явил Лилу атеизма. Он был атеистом. He was critical of the brahmanas. Он критиковал брахманов поносил. He was very materialistic and puffed up. Был гордецом и обывателем. And he was such a sense enjoyer. Был таким был вообще таким сибаритом. Он думал, что он все знает. And he was not respectful to others. И очень неуважительно относился к другим. For the first 16 years of his life. Первые 16 лет своей жизни. Then one night he had a dream. Однажды ночью ему приснился сон. In the dream, a very beautiful brahmana came to him. Во сне он увидел красивого брахмана. And said, "Hey, oh brahman." Он обратился к нему и сказал, сказал, я не могу тебе ничего посоветовать и сказать, потому что ты все знаешь уже. Поэтому что тебе сказать я могу? Но у меня маленький совет тебе есть. Я тебя хочу предостеречь, что ровно через год ты умрешь, поэтому не трать попусту время, у тебя остался всего лишь год. Then he woke up from the dream. Шивастакур проснулся. I'm so young. И перепугался, думал, я такой молодой. And I have only 1 year to live. И у меня всего лишь год остался. What will I do? Что делать? I don't know. Я не знаю, что делать вообще. Let me look in the shastra. Так, надо посмотреть в шастры. So he went to his shelf and there was a copy of the. Пошел к книжной полке, нашел копию Брихат Нарадия Пураны там. So he took it. I just opened it on any page. Взял и просто наугад открыл страницу. And the page he opened it, he read the verse on the top of the page. И сверху на той странице он прочел следующее. Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, in this age of Kali, there is no other way, there is no other way, there is no other way but the chanting of Harinam, Harinam, Harinam. Нет иного пути, нет иного пути, нет иного пути, кроме повторения Харинам, повторения Харинам, повторения Харинам. So then he thought that it's a sign from God, I just opened it on this page. Это знак свыше, я открыл на этой странице эту книжку. So then from that day, he got a mala. Он приобрел малу срочно. And he was just chanting. И с этого дня он усердно повторял святые имена. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram. In this way, 1 month, 3 months, 6 months, 8 months passed by. Шло время, прошел месяц, три, четыре, шесть. And as he was getting closer and closer to his death, he was becoming more and more intense. И чем ближе приближался юбилей вот этого года, тем интенсивнее становилось его воспевание. He left everything day and night. He was chanting. Everyone was criticizing him. What's happening? Расстался со всеми своими друзьями, со всеми вообще ни с кем не общался. Все время повторял святые имена. Все удивлялись и ругали его. Да что с тобой случилось? So ты был хороший, теперь понятно что. After 364 days of chanting. После 364 дней интенсивного воспевания Харинамы. He had some inspiration. У него появилось вдохновение. He thought, who is this Krishna whose name I'm chanting? Он подумал, кто этот Кришна, чьи имена я повторяю? Maybe I should listen to some harikatha. Может мне что-то надо о нем узнать и послушать харикатху. So he heard that there was a pandit of Srimad Bhagavatam named Devananda Pandit. Он узнал о том, что есть один пандит с Шримад Бхагаватам, Девананда Пандит. And he was giving class on Srimad Bhagavatam, seventh canto. Который давал лекции по седьмой песне Шримад Бхагаватам в то время. So he went there to attend Bhagavatam class. Решил пойти на лекцию по Шримад Бхагаватам. So there were many scholars there, it was full. И там было очень много людей в аудитории. And he was at the back on the first floor balcony, not in the room even, on the balcony. И он сел на
нашел где-то местечко там на первом этаже на балконе, там не было места внутри. И Дивананда Пандит рассказывал о славе Прохлады Махараджа. And then the last moment of his life came. И наступило последнее мгновение жизни Шривастава. He became unconscious and he fell from the balcony on the first floor, hit the courtyard. Он потерял сознание, упал с балкона и упал на землю во дворе. He was exactly in the jaws of death. Уже в челюстях смерти находился, в пасти смерти полностью. So many years later. Много-много лет спустя после here, этого события. Уже тут, в этом доме, Шривас Анган. When Mahaprabhu was doing his Satprakarya Mahaprakash, 21 hours of revealing his godhood. Когда Махапрабху явил свою лилу, явил всем свою божественность, в течение 21 часа он являл эту лилу. Он убрал в сторону все шалаграмшилы с алтаря, сам уселся на алтарь. И сказал, проводите абишеку. Преданные запели Пуруша Шукту, стали проводить абишеку. Махапрабху стал благословлять всех. So Махапрабху сказал, Шривас Такур, ты помнишь, когда ты был молодым? And a Brahmin came to you in a dream. И тебе пришел во сне Брахман. Шривас Такур. Сказал, я помню, сказал, я и был этот Брахман. Tell everyone. Ты поведай всем присутствующим. И дрожа, Шривас Такур стал пересказывать эту историю, которую вы сейчас услышали, историю своей юности. And he said, I fell from the first floor balcony and hit the floor, and I was there in the jaws of death. И он сказал, я упал с балкона. Потерял сознание, упал с балкона, ударился в землю и лежал уже на грани смерти. Кто-то приблизился ко мне, положил руку мне на грудь, и я пришел в себя, и потом этот человек исчез. Махапрабху сказал, это был я тоже. Это было еще до явления Махапрабху. Шривас Такур понял, что эта милость Махапрабху спасла его. He was in the Avesh of Narad Muni. С того момента, когда к нему коснул, то есть он пришел в себя, Шривас Такур, и с этого момента он находился в Авеше Нарада Муни. So he became the honored by all the Vaishnavas in Navadvip. Стал самым достопочтенным вайшнавом Навадвипы, самым уважаемым. Every morning they used to wake up early in the morning and they used to come to the courtyard of Shiva Stakuri and there was one jasmine tree. And they used to come, and all the Vaishnavas would pick flowers together to do their puja in the early morning. Все вайшнавы просыпались рано, приходили сюда во двор Шривас Такура. Тут во дворе росло огромный жасминовый куст, и все вайшнавы собирали цветы для своих такураджи для утренней пуджи. So then, after Mahaprabhu came back, before Mahaprabhu went to Gaya, he was very proud. До того, как Махапрабху отправился в Гаю, он сам был достаточно горделивым. But when he was coming back into Navadvipa, после того, как он вернулся из Гаи в Навадвипу, all the people of Navadvipa welcomed him. Oh, Nima is back. Все поприветствовали его. О, Нимай вернулся. How was your parikrama to Gaya? Как прошло твое путешествие в Гаю? By your mercy, по ваше... Он ответил, по вашей милости, это было путешествие очень успешно. Все подумали, а с ним что произошло? Такой стал кроткий, вообще Тринада Бису Ничина. So, Шрирам Пандит. Шрирам Пандит. He saw that Mahaprabhu was. He asked him, "How was your program?" He said, "I saw the Vishnu path. That is the feet, footprints of the feet of Vishnu in Gaya." Он спросил, как было твое паломничество. Он сказал, я увидел Вишну пад, то есть отпечатки стоп Господа Вишну в Гае. And when he spoke about the lotus feet of Bhagavan, then Nimai began to cry. И когда Нимай стал рассказывать о своем даршане отпечатков стоп Господа, он расплакался. Said, I cannot talk anymore. Сказал, извини, сейчас я не могу больше ничего тебе сказать. Tomorrow morning in the house of Shuklambar Brahmachari. Давай завтра встретимся в доме Шукламбар Брахмачари утром. So then,
The next morning, early in the morning. И на следующее утро, рано утром. Когда Шривас Такур и все преданные собирали жасмин во дворе. Улыбающийся Шри Рам Пандит прибежал во двор. Вайшнавы спросили, и чем вызвано такое удовольствие твое сегодня? Ты слишком уж довольна. Он сказал, да, действительно. Говорит, есть причина на то, на... Он сказал, есть причина. Но вы не поверите мне. Ну, уже заполучил всех, заинтриговал всех, все уже готовы были услышать его. Ну, поведай нам, что произошло. Все вайшнавы окружили его. Он сказал, вы даже не поверите мне. Но Нимай Пандит стал вайшнавом. Все вообще не верили своим ушам. Шривас Такур сказал, пусть семья вайшнавов вечно разрастается. И затем все вайшнавы отправились в дом Шукламбара Брамачари повидаться с Нимай Пандитом. И действительно, они сами убедились в том, что он преисполнен трансцендентной любви. Просто когда он увидел тилаки на лбах преданных и кантималы на их шеях. So now he came home. He became like a mad person. Он испытывал трансцендентные эмоции. Теперь, вернувшись домой, он стал подобным безумцу. His mother thought he was crazy. Мама переживала, думая, что сын сошел с ума. That he had a disease of imbalance of the life force. Она думала, что у него нарушение вата доши, что у него доши вышли из баланса. Она не знала, что с ним делать, как присматривать, стал совсем сумасшедшим. Ну, сын сошел с ума. Для матери это ужас, когда сын сходит с ума. Нимай подошел к Шривас Такуру. Он всегда с уважением относился к Шривас Такуру. Он всегда задиристо относился ко всем, когда он видел кого-то на улице, он приставал со своими всякими дебатами. Вайшнавы, видя его издалека, они просто куда-то поворачивали в другую сторону и быстренько удалялись. Он никогда не осмеливался вступать в споры со Шривас Такуру. К Шривас Такуру он относился всегда уважительно, кланялся ему, касался его стоп. Шива зачитывал его каждый раз. И говорил, какой толк в твоей учености, в твоем образовании? So if you do so much studies, but you don't serve Krishna, then all your study is completely useless. Он сказал, что люди изучают санскрит, чтобы прочесть священные писания. Священные писания изучают ради того, чтобы служить Кришне и постичь его. А ты все изучил, а Господу ты не служишь, вообще бессмысленно все твое образование. Don't lose your life in these things. You should serve and worship Krishna. Не надо тратить свою жизнь попусту. Ты должен служить Кришне. And Nimai Pandit would very humbly give his words of by your blessings. И он ругал каждый раз Нимай Пандита. Нимай Пандит смиренно выслушивал его, говорил, наверняка по вашей милости когда-нибудь в этой жизни я стану вайшнавом. Так как он был очень харизматичен, Нимай был всеобщим любимцем, и вайшнавы молились всегда за него, думая, вот если бы Нимай стал преданным, он бы своей харизмой повлиял на всех, и многие бы стали преданными. But now his praying became so strong, people thought he was mad. Но теперь его любовь стала настолько сильной, что все поняли, что он подумал, он сошел с ума совершенно. Он подошел к Шривас Такуру. Сказал, Шривас Такур, пожалуйста, скажите мне, я сошел с ума из-за того, что у меня нарушены доши? Шривас Такур said, if you have
the disease, then I also want that disease. Он сказал, если ты больной, то зарази и меня тогда, пожалуйста. You are so fortunate that you become immersed in Krishna prayer. Если это болезнь, я тоже хочу так заболеть. Он говорит, нет, ты очень удачлив, ты погрузился по-настоящему в Кришна прему. Nimai said to Shivas Thakur, oh, thank Krishna that you said this, because everyone thinks I'm mad. If you also thought that I was mad, I would have jumped in the Ganges. И Nimai сказал, слава Богу, что вы меня так ответили, потому что я уже решил, что если вы тоже признаете меня сумасшедшим, я пойду просто утоплюсь в Ганге, чтобы не мучить других своим поведением. So, one Akadasi, Mahaprabhu came here. И в один из Акадаши Махапрабху пришел сюда в дом Шивастакура. В Акадаши положено всю ночь напролет бодрствовать, петь киртан. So Махапрабху начал киртан. So всем так понравилось эта ночь, это ночной киртан, что решили с тех пор каждую ночь собираться на киртан. And it's still going on till today in the Astakali Lila. Это традиция. In Astakali Lila every night Mahaprabhu comes and has kirtan with his intimate associates in this courtyard of Shiva's temple. И традиция уже продолжается вечно. С тех пор каждую ночь в Нити Лила Махапрабху приходит сюда со своими ближайшими спутниками во двор Шивас Такура, и тут они поют и танцуют всю ночь. But Mahaprabhu became a devotee, but they did not understand that actually that is Krishna himself. Махапрабху стал преданным, и все радовались тому, что он вайшнав теперь, но никто не понимал, что он сам Кришна. One day, the persons who are envious of the devotees and who weren't allowed also to go in and see the kirtan, they spread a rumor that the king is coming with two boatloads full of soldiers and they're going to come to Navadvipa and they're going to destroy the house of Shrivas Thakur and punish all the devotees for having an uprising of Hindu nationalism. И однажды эти завистливые соседи, которые враждовались с вайшнавами и завидовали, потому что их не пускали сюда посмотреть, что тут происходит ночью, они стали пускать слухи, что мусульманский царь разгневан на вайшнавов из-за того, что они начинают тут мятеж, хинду восстание. Сейчас пришлют лодки с солдатами, сожгут дом Шривас Такура, всех порубят тут, изгонят из деревни. So all the people in Mayapur were panicking. То есть напугали всех, то есть все паникали. Жители Навадвипы стали паковать свои там все домашнее добро, складывать в сумки, пытаться покинуть Навадвипу. Шривас Такур спрятался в алтарной и поклонялся Нарсимхадеву своему. О Господь, Нарсимха, защити меня и всех преданных, пожалуйста. А Нимай Пандит в это время безмятежно прогуливался по берегу Ганги, умощенный сандаловой пастой, красивой ароматной гирлянде свежей, поджевывая вкусную тамбулу. And people saw him. What are you doing, walking up and down like you think you're a prince? Все увидев такого приема, видели, люди возмущались, думали, что ты себя тут расхаживаешь, как принц какой-то. The soldiers are coming. Ты что, не понимаешь, что сейчас солдаты скоро приедут? Это твоя вина с двоих вот этих пений. So then Mahaprabhu was thinking. Махапрабху думал. Now is the time I should reveal myself. Я думаю, наступило время явить себя. So he began to shout. И закричал. Закричал, я есть он. I am he. Я он. And he ran to the house of Shrivas Thakura. И крича я он побежал в дом Шривас Такура. And he broke open the door. Сломал дверь, просто выбил дверь. And he came into the puja room. Забежал в алтарную, где сидел Шривас Такура. Усердно молясь Нарсимхе Деву. And said Shrivas. И закричал. I am he. Шривас, я он. Шривас Такур взглянул на Махапрабху, так с удивлением сказал, не понимая, о чем он. Он сказал, тот, кому ты поклоняешься, это я и есть. Рамананда. It's okay, we have a replacement. Does it work with this one? Probably not. Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna. No. Okay, that one goes to that.
There's no light on this, is it charged? I was charging. Really? Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram. Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Hare. There's no light on it. Okay. Take this one. Don't mix them up. So then, Hare Krishna, Hare Krishna. Then Mahaprabhu, he went and sat on the altar of Shiva's Thakur. Затем Махапрабху пошел и сел на алтарь Шивас Такура. That's echo. And then Mahaprabhu manifested four-armed form. И явил четырехрукую форму. And Shivas Thakur could not believe his eyes. Восседая на алтаре, и Шивас Такур не понимал, что происходит, он не верил в свои глаза. The son of Jagannath Mishra is Bhagavan. Он подумал, сын Джаганата Миши это Бхагаван. Mahaprabhu said, call all your family members. Махапрабху сказал, призови домочадцев срочно. So then Shivas Thakur called. His family members, his wives, children, and the servants of the house, everyone. Shivas Thakur созвал жен своих слуг, всех родственников. Then Mahaprabhu said, "Don't fear for anything." Mahaprabhu сказал, вы не бойтесь ничего. Because I am the Paramatma in the heart of everyone. Я Параматма в сердцах всех. So Ishvara Sarvabhutanam Hridayasadunatisthati Brahmayan Sarvabhutani Yantrarudani Mayaya. So I am in the heart of everyone. So unless I inspire the king, I inspire the soldiers to come, they cannot come. Я параматма. Пока я не уполномочу этого царя и солдат, никто сюда приехать не сможет. But anyway, if by chance they happen to come. Но если каким-то странным образом они все-таки смогут сюда приплыть на лодках. Then I'll tell the king and his soldiers. Но я скажу тогда этому царю и его солдатам. Look. Ну, посмотрите. Bring your horses and elephants. Я скажу им, призовите своих лошадей и слонов. And get your priests. И позовите своих жрецов. To recite the Quran. Пусть ваши жрецы зачитывают Коран. And see if you can make all your soldiers and horses and elephants cry with love of God. И пусть ваш мула попробует пробудить любовь к Господу в этих лошадях и слонах. And then when they fail, а когда ему не удастся это сделать, say, Hanuman! Hanuman! Тогда наступит моя очередь, и я скажу им Харибол. И тогда эти мясоеды будут рыдать от любви к Кришне. Их слоны и лошади будут рыдать от любви к Кришне. You don't believe me? Что, не верите мне? Watch this. А ну вот смотрите. Махапрабху подозвал к себе пятилетнюю племянницу Шривас Такура Нарайни. Иди сюда, Нарайни. Произноси Харе Кришна. Харе Кришна! Харе Кришна! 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 Харе! Харе! Харе Рама! Харе Рама! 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 Харе! Харе! Fell on the ground, rolling in ecstasy with tears of love for him. И маленькая Нарайни стала непрерывно повторять имена Кришны, катаясь по земле в экстазе. Махапрабху, видите? Поэтому не переживайте ни о чем. So many beautiful pastimes took place here. Столько сладких лил произошли в этом месте. Нитянанда Прабху жил тут. But he's avadut. Но так как он авадут, sometimes he was walking around naked. Его поведение было непредсказуемым. Он считал себя пятилетним пастушком и ходил ногой по дому везде. Sometimes he would wear only a dhoti on his head. Иногда только ходил в доте, но это доте было у него замотано на голове, как тюрбан. He used to see the wife of Shiva Stakur like his mother. Их жене Шривас Такур он относился как к своей маме.
She was old. Она уже была старенькой. Она была уже очень старенькой, но когда она обнимала Нитинанду Прабху, то у нее начинало течь молоко из груди. Because Malini, the wife of Shiva Thakur, is the incarnation of Ambika, Krishna and Balaram's wet nurse. Потому что Малини, жена Шрива Стакура в Кришна Лилах, она Амбика, она нянечка, которая кормит Кришну и Баларама. So one day, Nimai Pandit came to Shiva Stakur very privately. Однажды Нимай Пандит отвел Шрива Стакура в сторонку поговорить тет-а-тет с ним. He said, oh, Shrivas, сказал Шривас. This other dude who is living in your house. Сказал, знаешь, этот странный, который у тебя живет в доме. No one really knows where he's from. Знаешь, никто вообще о его происхождении ничего не знает. Никто не знает его биографию, толком не знает, из какой касты, откуда он родом. And his behavior is quite erratic. И поведение у него, конечно, тоже неадекватное. How can you keep this fellow in your house? Чем ты держишь его в доме? Шривас Такур сказал, Ядяпи Нитяна Суи Бариджай, Татапи Саямай Нитянандрай. Шривас Такур сказал, My Lord, Шривас Такур сказал, Господь, If I see Нитянгу going into a liquor house, если я замечу, что, если увижу, что на улице Нитянанда заходит ликероводочный магазин, or even if he gets married to a Muslim girl, или даже если он решит жениться на мусульманке, I don't care. Still he's my Nityananda Rai. Мне будет все равно, для меня он все равно будет мой Нитянанда Рай. When Mahaprabhu heard the words of deep faith of Shiva Thakur in Nityananda Prabhu. И когда Махапрабху услышал этот ответ, вот эти слова нерушимой веры Шрива Стакура в Нитянанду Прабху, then in ecstasy he jumped up. В экстазе он подпрыгнул. Onto the chest of Shiva Thakur. Прыгнул на Шивас! Шивас! Запрыгнул и закричал, Шивас! What did you say? Ты что сказал? What did you say about my Nityananda? Что ты сказал о моем Нитянанде? Маду мангал. Шривас такой зал сам. Шривас такой зал. Шривас said, all I know is that you and Nityananda are one soul. Сказал, что ты сказал? Что ты сказал о моем Нитянанде? Шривас такой сказал, все, что я знаю, что ты, Нитянанда, это одна атма. Махапрабху said, because of your faith in my Nityananda. И он сказал, благодаря твоей вере в моего Нитянанду, therefore, your whole family will get Krishna prema. Вся твоя семья получит Кришна прему. All your servants will get Krishna prema. Все твои слуги в доме получат Krishna prema. Even the dog in your house will get Krishna prema. Даже собака, живущая в твоем дворе, получит Кришна прему. Anyone who sees you will get Krishna prema. Любой, кто увидит тебя, получит Кришна прему. Anyone who just says your name, Shrivas. Just because of your faith in my Nityananda. Все это благодаря твоей вере в моего Нитянанду. So Shri Nityananda Prabhu is Akhanda Guru Tattva. Shri Nityananda Prabhu это Akhanda Guru Tattva. Anyone who have Nishtha in Nityananda Prabhu and his Prakash Shri Gurudev, then Mahaprabhu will bless them and all their family members. Махапрабху благословит любого и всю семью и их собак. Любого, кто почитает Нитянанду Прабху и Пракаш Нитянанды Прабху Шри Гуру. So Shrivas Thakur is the example of Guru Nishtha. И Шривас Такур тоже олицетворяет Гуру Ништху. Олицетворение пример веры в Гуру. Many beautiful pastimes took place here. We'll have to tell in the evening. Столько чудесных дел произошли в этом доме, но мы не успеем сейчас о них услышать. Мы услышим о них вечером. Нам надо продолжать наше путешествие дальше. The glories of Nandana Charanavan, the older Devi Shivasana, and the next place also will also. Вечером мы услышим продолжение лил Нандачари Бавана, Йога Питхи, Шривас Ангана. The glories in the places. Но мне хотелось, чтобы вы что-то услышали из лил, связанных с этими местами, на самих местах, которые происходили.
excessively powerful. Потому что это обладает слушание о лилах в тех местах, где они происходят, обладает непостижимой силой. To hear the lila, where the lila is eternally present for those who have eyes to see. Потому что если вы слышите о лиле, вы ее лила стали в том месте, где она вечно происходит, невидимая для внешнего взора. That is the most effective way of progressing Krishna consciousness. So many Guru Dev used to invite. Everyone, please come to Navdeepam Parikrama every year and become absorbed in Gaura Lila, in Gaura Nam, in Gaura Nam. Это мощнейший метод для духовного развития, поэтому мой Гурудева всегда настойчиво взывал ко всем, просил их, принимайте участие в парикрамах, приезжайте в Гаура Нам, услышьте Гаура Нам в этих местах. So by doing this, you are fulfilling the Mano Vishta. Mano Vishta Seva, fulfilling the innermost desires of my Gurudev and Prabhupada, and especially Srila Bhaktivinoda Thakur, who manifested this parikrama. И вы все, принимая участие в этой Навадвипдам парикраме, исполняете Мано Вишту моего Гурудева, всей Гуру Парампары, в особенности Шрилы Бхактивинода Такуру, который хотел поведать всему миру о этой даме. No one knew where was the Shri Vasanga. Никто не знал, где расположен Шри Васанга и Йога Питха. But Srila Bhaktivinoda Thakur, by his spiritual vision and also by researching from old maps and scriptures, he located everything. Разыскал все эти места благодаря своему духовному видению и также с помощью всех карт, географических карт и раскопок, исследований. Он нашел все эти места, и благодаря ему мы сейчас тут сможем можем совершать эту парикраму. So Nityananda Prabhu told to Jiva Goswami. Nityananda Prabhu сказал Jiva Goswami. Now I will reveal to you the greatest secret of all secrets. Сейчас я тебе поведаю величайший секрет. Krishna prema is very rare and inaccessible even for great devotees. Кришна према — это редкий дар, недоступный для даже для великих девот. It is very difficult for someone to even find which direction to go to discover that treasure. Человек даже не знает, в каком направлении искать это сокровище. But if someone chants the name of God. Имя Гауранги и совершит эту Навадвипдам Парикраму, кем бы он ни был, даже если никакой садханы не совершает, даже если у него никакой квалификации нет, Кришна Према сама будет разыскивать этого человека.